Наступило утро, утро сменилось днем, а десятки тысяч советских людей все шли по улицам и площадям Москвы к Дому Союзов. Говорят последнее прости тому, кто сделал счастливым их детство. Проходят представители разных народов, руководители партии и правительства. Тысячи венков, знаки беспредельной любви миллионов людей к товарищу Сталину не вместил в колонный зал. Траурной лентой протянулись они от Дома Союзов до Кремля. Утро 9 марта 1953 года. Последний путь провожают своего гениального учителя и друга, руководители партии и правительства.